Можете. Ну, сначала. Володь, ты понимаешь, что такое на Ютубе, да, разместят? Да, подожди. Если они разместят на Ютубе, Разместим. то это весь мир будет смотреть. Я рассказываю, бабками они со мной все равно поделятся. Я их заставлю. Таких всяких. Рассказываю. Вот слушайте. Дело было обычное. Я увольнялся из вооруженных сил. Вот. Денег у меня было 3,05 копейки. Из этих жилищный Черков был такой, я ему должен был $100. Вот. Одна женщина знакомая, я ей должен был 100 марок. Тогда еще евро не было. Вот. 100 марок должен был. И у меня было своих рублей 500, не больше. Последних. Больше у меня денег не было. У нас штаб находился на Сухаревской площади. Вот если вот из метро выходишь, да, кто был на Сухаревской, знаете, так вот наискосок чуть-чуть на противоположную сторону, там, где вот это не МВД, а вот эти менты-то самые крутые. Как вот эти. Да. Там вот штаб вот это МВД, и в соседнем у нас штаб ВВС и ПВО. Цыплята гриль. Да. Я выхожу, тут же ко мне подбегает, говорит, не желаете, говорит, дернуть лотерейку? Я говорю, пожалуйста, выдергиваю. Они такие все радостные, довольные. Молодой человек, вам так повезло, вы выиграли пылесос. Я человек ученый, естественно, спрашиваю, говорю, деньгами можно взять? Можно! Думаю, не только пылесос, можно и деньгами взять. Думаю, пылесос мне нахрен не нужен. А деньжатки там что-то 5 000. Вот, я думаю, прилично. По тем временам для меня, для военного нищего, я говорю, беру. И говорят, вам надо там заплатить что-то рублей 120. Это налог. Налог какой-то там, не помню. У меня 500 рублей. Я говорю, у меня только 500 рублей. И говорят, мы вам сдачу дадим. Все, не волнуйтесь. Вот. Короче, дала им 500 рублей, сдача это быстренько кончилась. Дошло дело до 100 марок. Потом дошло до $100. В итоге денег у меня не осталось 0. После чего, говорю, появляется на экране вот такая жлобина, которая говорит мне, пошел отсюда и говорит конкретно, куда идти. Я бы ушел, если бы это были конкретно мои деньги. Я был бы никому не должен. Но так как я уходил, оставался должен, знаете, ну как вот уйти, вот как ни крутить, про офицеров можно всякое говорить, но должен я никогда не был. Я, естественно, тут запаниковал, забегал. Говорю, я тут в метро сразу спускаюсь, там менты, я к ним. Ребята, дорогие. Говорю, вот так и так, обрисовываем ситуацию. Они говорят, а мы тут при чем? Там наверху, говорят, линейная милиция. Мы тут ни при чем. Ну, я их тут с пылу жар быстренько обозвал, всяко матерно. Наверх поднимаюсь и говорю, мне говорят, Мясницкая, вот туда пробеги, тут рядом. Я туда прибегаю. Дежурному рассказываю, он, ты мудак! Мне голова пухнет. Я говорю, слушай, говорю, ну мудак, ну ты понимаешь, мне деньги надо отдать. Деньги, говорю, надо отдать. Вернуть. Вот, да, это не мои деньги. Вот, говорю, вот попал как кур в щип. Он тут изгалялся надо мной. Знаешь, вот как вот это самое, я не знаю, Тарзан над шивой собачкой. Мне уже кулаки чесались, честно говоря. Вот тогда у меня ни сердце не болело, ничего. Вот. Он говорит, ну ладно, он говорит, иди туда к оперативникам. Я к этим оперативникам прибегаю. Оперативники, я за ними тоже бегаю, как вот эта шахта какая-то. Говорю, ребята, постойте, тормозните, дайте я вам расскажу. Они, да все понятно. Я говорю, давайте я вам это, внешность их не пишу. И говорит, да мы что, говорит, лохотрончика что ли не знаем? Знаешь, вот
прям был такой. И говорит, ну ладно, говорит, посиди тут час-два, мы сейчас куда-то съездим на задание и приедем. Я говорю, ребята, я с вами съезжу. Я говорю, не помешаю. У нас мест нет. Ну, я сначала думаю, солидно, да, места нет. Куда я там сяду? Никуда. Я выхожу на задний двор, тут закурил. Смотрю, Вольво, да. Вот меня тогда это все поразило. Там не Москвич 41-й, а именно Вольво. Вот. И эти оперативники, 3 человека, загружать в нее. Тут я тоже вламываюсь и к ним. Не ты куда, мы тебе сказали подождать. Я говорю, вы сказали, у вас места нету, говорю. 3 сели, говорю, я что, я не помешаю. Ну, естественно, мы никуда не поехали там по ихнему заданию, говорят, давай. Приехали туда, мне говорят, показывай, который. Я там где-то из углов там смотрю. Ну, как памятник стоит, здоровый, говорю, метр вот такой вот. Говорю, вот он. Мне говорят, так, все, ты сиди здесь, их не спугни. И куда-то пошли. Я смотрю, думаю, спрятались были, что? Думаю, идут, не скрываясь. Думаю, ну, суки, сейчас всю операцию провалят. Все задание провалят. Вот. Раз к нему подходит, что-то пошептались. И смотрю, все вместе идут в мою сторону. Подходят они, говорят, вот он. И этот ко мне подходит. Ну, чё, говорит, игруля? Бац, мне отдает. Сколько я тебе должен? Я говорю, 100 марок, 100 долларов и 500 рублей. У меня 100 марок, 100 долларов, 500 рублей. Все четко отдает. И, правда, добавляет. Чтобы я тебя здесь больше не видел, я молчу, честно говоря, ничего не говорю. Думаю, слава Богу, хоть отдам деньги. И вот они тут, он наш отошел. Я думал, сейчас его будут вязать там и все прочее. Никто до него, естественно, пальцем не дотронулся. Я ментам говорю, ребята, давайте я там водочки куплю, шампанского. На что посоветовал тот же ответ, да пошел ты! Там, они мне сказали конкретно, куда идти. Я вам, конечно, не говорю, за столом. Вот на этом вся история и кончилась.